О, симпатично. Жирно. Все хорошо. Грязно только. Грязно? Не видно ничего. Боковые. Хорошо. Есть одна печалька, Какая? но может быть она нас минут. Гур начал пропадать, начало закипать, я остановился. Он уже был подорванный, ремень, я его дорезал, выкинул. Стал менять, увидел, что на ролике натяжителя гайки нет. Кинулся, гайки не могу найти на машине такой. Открутил с ролика натяжителя Гура гайку, прикрутил туда, поставил запасной ремень, ну, соответственно, без Гура потом дорога. И вчера на втором круге, Эрнест Сергеевич, ты даже не рассказывал. Грязь, машину повело, все, она уже стала боком, ее выровнять нельзя. И лес такой подровнялся сюда, знаешь, выступ такой. И мы в этот выступ влез, летим боком, Эрик пробует выкрутить, но никак не получается. И мы влетаем, тут дерево вот такое, ветки вот такие, мы влетаем туда, сейчас думаю, сейчас в бочину сюда, вот, в мою сторону, туда сзади сейчас. Приход, да? Как вот так вот, думаю, сейчас закрутит машину. И мы туда в эти деревья влетаем, так, и ничего не происходит. Не, ну как ты думаешь, потерпи мне немножко. комфортно вообще в этом случае так стоять. Знаешь, как на допросе. Ну как гонка? Класс, Понравилось? конечно. Не очень интересное мероприятие было сделано. Мне больше всего понравился вчерашний день, был очень такой яркий, особенно первый круг. А погодка Интересно. не портила? Нет, наоборот. Наоборот, вчерашняя погода лучше сегодняшней. Да? Именно для спортивной составляющей, да, для зрителей нет. Для спортивной составляющей, я считаю, что для ралли-рейдов она необходима такая. Ну как, а с машинкой никаких не было проблем? Были некоторые, но они все как бы были не критичные.